Сегодня в городе у нас две незапланированные э, поездки были. Первое. Мы не планировали себе закладывать капсулу на ремонт филармонии, но я уже знал, что будет это мероприятие, поэтому э, мне очень интересно было приехать. Э, один из лучших акустических залов. И я знал это до этого времени. Один из лучших в Европе. Зал по акустике. Э, и вот сегодня очень приятно было, потому что...